Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда, на эти мягкие подушки. Располагайся поудобнее. Одевай наушники. Расслабься и слушай. Сегодня мы продолжаем читать роман Джеймса Кэрвуда «Золотоискатели». Глава 16. Кто был сумасшедший? Сейчас идем, отозвался Родерик, и, повернувшись снова к Вабе, он продолжал. Может быть, я и ошибаюсь, но считаю, что тут по меньшей мере четверть унции. Оба друга пристально разглядывали содержимое чана Ваби, когда к ним подошел Мукоки. «Поглядите-ка, Мукоки», — сказал Родерик и протянул ему найденный слиток. «Что скажете? Как вы находите нашу работу? Вы должны разрешить наши сомнения. Если мы правы, добились своего, то я предлагаю троекратное ура. Первое за эту штучку, второе за старую карту на Березовой горе, которая не обманула нас, и третье за Джона Пола и его бумажку. Третье ура будет самым торжественным и искренним». «Кричать-то можно», — ответил старый индеец, но потише про себя. «Надо знать, что здесь страшно громкое эхо. Я почти не сомневаюсь, что наши крики будут слышны на расстоянии доброй мили отсюда. Может быть, и не стоит привлекать внимание того, которого не знаем и все же достаточно знаем». «Это правильно», — согласился Родерик. Мукоки успел разбить лагерь в старой хижине у небольшой кедровой рощицы под прикрытием большой скалы. Маленький слиток был помещен подле самого костра на полене, поставленном стаймя. Пламя, отражавшееся на нем, заставляло его играть самыми чудесными оттенками, которые замечательно действовали на аппетит. Родерик за обе щеки уплетал здоровенный кусок медвежьего окорока и в то же время находил время для выражения мыслей, которые накопились в его голове. «Я позволю себе думать, — говорил он, — что мы овладели нашим золотом. Природа хотела скрыть его от нас, но ей не удалось нас провести. Чары разбиты. Это ущелье полно золота, которое мы можем найти повсюду, куда только не повернемся. Все это так замечательно и чудесно, что даже не верится. Моментами кажется, что нам снится волшебный сон. Но это сон наяву. В течение одного месяца Джон Пол и его товарищи нашли 27 фунтов золота, что в переводе на деньги равно 7000 долларов. Ведь они нашли самый подлинный клад, который теперь переводят в наши собственные руки. С завтраком быстро покончили. После прекрасного кофе и легкого отдыха Родерик и Ваби снова отправились на реку, захватив с собой чаны. Мукоки на этот раз пошел вместе с ними. Склонившись над водой и с головой уходя в работу, все трое упорно молчали. Интересно было знать, кто первый из них издаст радостное восклицание, сделав счастливое открытие. Так прошло четверть часа, полчаса, целый час, и по-прежнему никто не проронил ни слова. Тщетно наполнялись и опорожнялись чаны. Мукоки не остановился перед тем, чтобы дойти до середины реки и набрать там полный таз песку и гравия. Но полученные им результаты нисколько не превзошли результатов Родерика и Ваби. Великое разочарование отразилось на лицах друзей. Наконец Мукоки заявил, что нашел крохотный кусочек золота,
Ваби, сняв сапоги и подняв по колен панталоны, присоединились к индейцу, который все еще оставался посреди течения. Однако последующий ряд промывов ровно ничего не принес, и отчаяние снова стало овладевать людьми. Ясно было, что нечего надеяться на то, чтобы сразу найти большое количество золота. Весьма возможно, что неторопливая, тщательная и упорная промывка дала бы что-нибудь, но для этого требовалось чрезвычайно много времени и терпения. Тут ничего особенного ждать нельзя, произнес наконец Ваби. Я предлагаю углубиться в ущелье или же начать промывку повыше водопада. Тут только зря время тратим. Правду сказать, ответил Родерик, я ровно ничего не понимаю. Ведь ясно, там, где имеются маленькие слитки, обязательно должны быть и большие. Очень может быть, что нам следовало бы забирать песок поглубже, ведь золото это залегает здесь много веков подряд, и следовательно от одной тяжести своей должно быть осесть очень глубоко, на несколько футов под дном реки. Ты так думаешь? С некоторым скептицизмом спросил Ваби. Нет, я не думаю, а уверен в этом. Джон Пол и его товарищи по работе нашли свои 27 фунтов золота в июне. То есть тогда, когда речка, вероятно, совершенно высохла. Насколько мне известно, наилучшая добыча золота как на Аляске, так и на Юконе и в других золотородных местах обычно бывает летом и на глубине от 3 до 12 футов под землей. Немного помедлив, он продолжал. Когда искатель находит на поверхности земли несколько золотых песчинок, то это служит неопровержимым доказательством того, что в недрах этого участка таятся несметные богатства в виде залежей желтого металла. Все данные говорят в нашу пользу, но придется выжидать более благоприятного времени для промывок. Сейчас еще не сезон. Надо думать, заметил Ваби, что вода скоро начнет спадать. Все последние снега уже сбежали с гор, растаяли и перестали питать ручьи и реки. Может быть, я и ошибаюсь, но я позволю себе думать, что в скором времени река быстро начнет высыхать. Возможно даже, что через неделю мы не узнаем этого места. И прекрасно. Тогда и результаты будут иные. А в ожидании займемся поисками. День клонился к концу. Тени в ущелье стали глубже и длиннее. Над головами людей последние лучи закатывающегося солнца нежно золотили густые ветки красного леса. Мокрые до пояса, голодные, явно разочарованные, трое друзей направились к своему лагерю, находившемуся в кедровой рощице. Увы, прошедший день нисколько не оправдал тех радужных надежд, с которыми они рано утром приступили к тяжелой изнурительной работе. Родерик вовсе не отчаивался и в хороших результатах их предприятия, но тем не менее никак не мог отделаться от одной неприятной мысли. Те золотоискатели, которые побывали здесь до них, может быть, нашли единственную мощную залежь и исчерпали все ее запасы до дна. В конце концов, ничего невозможного тут не было. Считаясь с настроением товарищей, Родерик, как обычно, хранил мрачные предположения про себя и ни с кем не делился своими соображениями. Казалось, тех меньше был огорчен и озабочен Мукоки. С его точки зрения, все золото на свете имело весьма относительную и непостоянную ценность. Его толкало вперед само по себе желание проникнуть, так сказать, вглубь волнующей тайны.
дороже и приятнее самого достижения. Родерик не хотел оставаться и решил сделать все, что только было в его силах. Он снова вынул старую, почерневшую от времени бумагу, найденную в хижине, в маленькой железной шкатулке, и тщательно разложил ее на своих коленях. Это была почтенная реликвия темного романтического прошлого, звено цепи, которое связывало настоящее со временем далекими, свидетель страшной, жестокой трагедии, разыгравшейся между черными стенами ущелья. Это была тяжелая драма, секрет которой никому не дало было открыть. 27 фунтов, не переставал повторять Родерик, и в течение только одного месяца работы. Выходит почти по фунту в день, воскликнул восхищенный Вальби. Мне интересно только знать, продолжал его друг, почему часть Джона Пола вдвое превышала часть остальных товарищей по работе. Вероятно, такой дележ объясняется тем, что англичанин раньше всех открыл золотоносную жилу. Никак не иначе. Очень может быть. И эта же причина послужила главным мотивом его убийства. Французы сочли себя ограбленными и порешили убить его. Очень просто. 1859, произнес Родерик, снова пробегая глазами бумагу. Почти 49 лет прошло с тех пор, как разыгралось здесь страшные события. 49 лет. Собственно говоря, это не так уж много. А между тем, в этой пустыне, в окружающем нас одиночестве, эта цифра кажется потрясающей. Не правда ли? Еще долго после того, как молодые люди завернулись в одеяло и заснули, Мукоки сидел на своем прежнем месте и думал, не выпуская из рук ружья, которое он держал на коленях. Он сидел у самого огня, слегка сгорбившись и сохраняя замечательную стройность, которая так характерна для индейцев этих мест. Подчас чудилось, что это не человек, а скульптура. Казалось, что он перенесся в далекое прошлое и разворачивал громадный слиток незабвенных воспоминаний. Силой воображения он представил себе, что не прошло так много лет, что он совсем молод и еще не встретил той индианки, на которой впоследствии женился, и которая вместе со своим единственным сыном была сожрана волками. В то время он обладал собакой, которую считал своим самым драгоценным сокровищем. Однажды зимой он провел вместе с ней целый лунный месяц на самой северной окраине на охоте. Как-то раз случилось так, что он потерял собаку, и отчаянию его не было границ. Любовь индейца даже к животному всегда настолько сильна и длительна, что время не в состоянии излечить нанесенных ею ран. Мукоки совсем было потерял надежду когда-либо увидеть свою любимицу, как вдруг в Алтае нашлась. Собака долго искала след хозяина и, наконец, нашла его. Она радостно лаяла и без устали прыгала вокруг него на 3 лапах. 4-й лапы не было, и по этому факту индеец легко мог судить, что в Алтае подверглась нападению какого-то дикого зверя, волка или рыси, и сильно страдая от боли не могла своевременно вернуться к нему. Хотя она сравнительно недолго находилась в отсутствии, но за это время так изменилась, похудела и постарела, что только любовный глаз траппера мог сразу узнать ее.
По ассоциации Мукакиса вспомнил, теперь и безумца. Он почти невольно провел параллель между своим четвероногим товарищем детства и неведомым охотником, который страдал так много и так долго, что в конце концов превратился в бешеную собаку. Он, очевидно, совершенно потерял человеческий облик, лаял как рысь и стрелял золотыми пулями. Что это за человек? В конце концов, какая трагедия разыгралась в его жизни? Много мыслей роилось в голове старого индейца, но не на все он находил ответ. Он очень устал и, добравшись до своего лиственного ложа, завернулся в одеяло и быстро уснул. На следующее утро молодые люди проснулись в самом лучшем расположении духа, ведь известно, что юность так же быстро возвращает себе мужество и веру, как и теряет эти превосходные качества. Ваби начал с того, что сбросил Родерика с довольно высокой скалы, на которую тот поднялся, и весело заявил следующее. Так не годится, друг мой милый. Вчера мы, черт знает, как вели себя и совсем повесили носы. Безобразие. Мы не имеем права так распускаться. Не надо забывать, что впереди у нас вся весна и все лето. Работы еще масса, и сил, и мужества надо чрезвычайно много. Если даже случится так, что мы ничего не найдем до осени, то мы спокойненько вернемся на это же место будущей весной и снова примемся за дело. Ты какого об этом мнения, Родерик? Мне твои речи кажутся прямо медовыми. Немедленно отозвался Родерик. Я ровно ничего не имею против того, чтобы вернуться сюда в будущем году, так как надеюсь, что вместе с нами в экспедицию отправится и Минитаки. Мне очень улыбается эта перспектива, не буду скрывать. И от буйной радости, которая внезапно овладела всем его молодым существом, он высоко подскочил в воздух и молодецки пристукнул каблуками. Ваби воспользовался случаем и дал ему несколько дружеских тумаков. Родерик не пожелал оставаться в долгу, и через пару минут началась форменная схватка, которая прошла под оглушительный хохот, закончившись блистательной победой Родерика. Кошачья ловкость полукровки Ваби оказалась бессильной против железных мускулов его друга. Мукоки, все время с напряженным вниманием следивший за борьбой своих любимцев, выждал конца схватки, затем взял ружье и заявил, что намерен поискать свежей дичи на завтрак. Как только индейец удалился, Родерик и Ваби снова приступили к промыванию, для чего и спустились к подножию каскада и начали методично изучать прибрежный песок и гравий. Мукоки вернулся в полдень и принес с собой 3 куропаток. К тому времени Родерик успел намыть небольшую песчинку золота ценностью в $1 или того меньше. Что же касается Ваби, то несмотря на то, что он промыл гораздо больше чанов, чем его приятель, он ровно ничего не нашел. Тут Родерик счел необходимым поделиться, что Джон Боу нашел с товарищами только единственную золотую жилу и полностью исчерпал ее. Но это невозможно, страстно воскликнул Ваби. Если допустить, что это верно, то как объяснить тот факт, что сумасшедший до сих пор продолжает стрелять золотыми пулями? Я утверждаю, что где-то поблизости находятся мощные золотые запасы, и что мы рано или поздно доберемся до них. Если мы не знаем, где они, то он-то, наверное, знает все.
следить за ним. Верно, совершенно верно, согласился Мукоки. Сумасшедший знает все и главным образом знает, где находится золото. Он скоро вернется сюда, и мы должны все время внимательно следить за ним. Он вдруг замолчал и насторожился. Его старое испытанное ухо всегда слышало в родной стихии звуки, шорохи, совершенно неуловимые посторонним слухом. «Послушайте», — пробормотал он и вытянул вперед руку. Сверху доносился отдаленный шум, который с каждой секунды становился все громче и яснее. На самые короткие мгновения он затихал, но после того слышался еще отчетливее. У всех троих золотоискателей одновременно мелькнула мысль, что к ним приближается безумец. Черные глаза Мукоки метали молнии. Он словно застыл на том месте, на котором находился, и все еще не опускал руки, протянутой вперед. Не менее его были взволнованы Родерик и Ваби, которыми овладел чисто стихийный, атеистический страх. Даже под бронзовой кожей Ваби проступила бледность. Он так напрягся и подался вперед, что, казалось, мог сломаться с самого легкого удара. Он хотел что-то сказать, но язык его совершенно вышел из повиновения. Слова застряли в горле. «Род», — наконец произнес он, сделав невероятное усилие для того, чтобы выразить свою мысль. «Род, послушай, не думаешь ли ты, что это сам Джанбо возвращается за своим золотом?» Конечно, сама по себе мысль это была чудовищно нелепа, но она мучила молодого человека со вчерашнего дня. Сказав это, он густо покраснел и почувствовал, как кровь ударила ему в голову. То, что он сказал, было ужасно. А между тем, Джанбо, повторил он, словно загипнотизированный Джанбо. Родерик, в свою очередь, побледнел и воскликнул: «А может быть и так, может быть, Джанбо вернулся на землю специально за тем, чтобы рассказать нам страшную трагедию, в конце которой он нашел страшную смерть. Это смешно, конечно, но потрясающе. Страшный крик слышался все ближе и ближе. «Нам надо спрятаться!» — закричал Мукоки. «Мы должны как можно скорее спрятаться и спрятать также все эти вещи». Он указал на лагерные принадлежности. Родерик и Ваби сразу поняли мысль старика. Конечно, было опасно, чтобы сумасшедший, подойдя к водопаду, немедленно обнаружил присутствие 3 посторонних людей. Вот почему наши друзья немедленно принялись за дело и с молниеносной быстротой скрыли в листве кухонные принадлежности, пирогу вытащили на берег и замаскировали ее за хижиной и разбросали по сторонам лиственное ложе, на котором они провели ночь. Едва не успели покончить с этой работой и спрятаться за громадными кедрами, как крик безумца послышался уже на расстоянии ружейного выстрела от водопада. Но крик этот теперь не звучал яростно и дико, как прежде, а плачевно и жалобно. В нем не было уже ничего страшного и пугающего. Напротив, в нем звучала такая тоска, что, внимая ей, золотоискатели невольно едва не заплакали от жалости, наполнившей их сердца. Родериком вдруг овладело непреодолимое желание побежать навстречу этому несчастному человеку, протянуть ему дружескую руку и сделать все возможное для того, чтобы облегчить его горе.
Но друзья удержали юношу, указав ему на то, что до поры до времени необходимо сохранять полное спокойствие и выдержку. Осторожность была необходима. Подойдя к началу водопада, сумасшедший остановился у вывороченных корней дерева, которое служило фантастическим мостом над бушующей водой. Это был высокий, тощий старик, стройный, как молоденькое деревце. Лицо и грудь его почти совершенно исчезали под густыми волосами. Он держал в руке ружье, и по некоторым данным можно было судить, что из этого самого ружья он стрелял золотыми пулями. Несмотря на сравнительно далекое расстояние, наши друзья сразу признали ружье старинного образца, похожее на те два ружья, которые они когда-то нашли в хижине за скелетами. Они пристально глядели на старика, терпеливо ждали и не делали ни малейшего движения. Сумасшедший подошел еще ближе к водопаду и остановился в заметном колебании, перейти или нет по опасному висячему мосту. Он протянул вперед руки и тихо заплакал, словно надеясь на то, что кто-нибудь подойдет к нему и протянет ему руку помощи. На этот раз никакая сила не могла удержать Родерика на месте. Его глаза наполнились слезами. Ему чудилось, что эта больная душа взывала к его собственной душе и просила немедленно помочь ей. Не торопясь, шаг за шагом впереди своих товарищей, он приближался к больному человеку, который при виде его широко раскрыл глаза и с невыразимым испугом следил за каждым его жестом. Когда Родерик подошел достаточно близко, он поднял к несчастному свое бледное лицо, подбросил в знак полной дружбы свою шапку в воздух, поднял ее, вытянул вперед руки и продолжал подходить с теми же мерами предосторожности. Наконец он собрался с духом и стал произносить совсем тихо и очень ласково: «Джон Пол, Джон Пол, Джон Пол». Вдруг сумасшедший охотник, который было подался вперед для того, чтобы лучше разглядеть подходившего незнакомца, выпрямился во весь свой высокий рост и, намереваясь убежать, сделал движение назад. Но Родерик продолжал так ласково называть его именем Джола Ролла, и столько чувства было в его глазах и в голосе, что больной остановился на месте, зарыдал и упал на колени, и поднял к нему свое измученное страшное лицо. Глубокое волнение читалось в его испуганных, бегающих по сторонам глазах. Родерик знаками предложил ему переправиться по стволу дерева. Тот, казалось, колебался, а затем юноша обратил внимание на то, что лицо предполагаемого Джона Пола резко изменило свое выражение, и что в глазах его зажегся мрачный дикий огонь. Весьма возможно, что его испугали Мукуки и Вапи, которые только что показались возле хижины.
старик снова скрылся с их глаз. Так прошла секунда, 2, 3, 5. Ничего не было видно. Родериком овладела такая тоска, что он на минуту потерял голову. Прошло еще несколько секунд, но старик не показывался. Ваби успел уже снять свою кожаную куртку. «Я брошусь в воду к нему на помощь», — заявил он, и тотчас же бросился в бассейн. Мукоки, в свою очередь, успел снять свою куртку из кожи Карибу и ждал какого-нибудь сигнала, чтобы броситься в пучину вслед за молодым человеком. Миновало 10, 15 секунд, и, наконец, на поверхности воды показалась голова Ваби. «Я ничего не нашел!» — крикнул он из воды. «Ладно, в таком случае я сам иду», — заявил старик, и немедля, ни мгновения прыгнул в бассейн, тотчас же скрылся под водой. Полный смертельного отчаяния и беспокойства, Родерик оставался на берегу. Он не отрывал воспаленного взора от кругов воды, которые расходились под ударами рук Мукоки и Ваби, продолжавших ощупывать все вокруг себя. Ему показалось, что прошло четверть часа, пока наконец снова появилась голова Ваби, который, очевидно, начал задыхаться. До сих пор никому из пловцов ничего не удавалось найти, из чего можно было бы заключить, что Джон Пол сразу же пошел ко дну. Старик умер. Мукоки и Ваби все же не хотели примириться с этим прискорбным фактом и сделали еще 2-3 попытки, которые дали такие же плачевные результаты. Истощенные до последней степени, они с большим трудом выбрались из воды на скалы, которые окружали бассейн. Мукоки, ни слова не говоря, быстро побежал к лагерю, живо раздул задухающий под пеплом огонь и подбросил в него несколько свежих сучьев и поленьев. Ваби, дрожа от холода, продолжал оставаться на берегу. Его руки были крепко сжаты, и Родерик увидел между его ладонями песок и гравий. Чисто машинально Ваби разжал свои руки, желая узнать, что в них находится. При этом он издал крик, от которого Родерик подскочил на месте. Он протянул вперед правую руку и указал на большой слиток такого чистого сверкающего золота, что Родерик в свою очередь издал радостный крик и на некоторое время позабыл про Джона Пола. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей встречи.